Каждое слово уместно и бесконечно мило уже потому, что говорится оно самым дорогим на свете голосом. Голос – вернейшее зеркало характера. Мне бы слышать твой голос чаще, мне его нет на свете роднее. С ним жизнь моя кажется слаще, позабыты былые потери. Он воды родниковой чище, обволакивает мягким шелком. На целом свете нежнее не сыщешь, без него мне совсем одиноко. Он Грааль в моем странном мире, я ищу его неустанно. В шуме ветра, в незримом эфире, в своих снах и дымке туманной. Это интер для запуска страсти, для той, что до дрожи в теле. От него вальс танцуют мурашки, став 100 раз за секунду смелее. Голос твой для меня отрада, и души моей хрупкой хранитель. Семирамиды прекраснее он сада, сокровенный мой тайный спаситель. Мне бы слышать твой голос чаще. Какой волшебной музыкой звучат наши голоса любимых на рассвете. Любовь слышится в голосе раньше, чем угадывается во взгляде.